В самой обычной среднестатистической семье произошел такой случай. 8-летний сын заходит в квартиру после прогулки грязный, измазанный как только можно. Его, естественно, сразу отправили в ванну. В принципе, ребенок уже довольно взрослый и в состоянии сам помыться, но маму что-то дернуло проконтролировать сей процесс. В процессе мама увидела странное вздутие на лопатке мальчика. А когда она попыталась потрогать это сине-фиолетовое новообразование, чадо сразу начало кричать, пытаться вырваться. Мать, понятное дело, пугается, бледнеет, быстро заканчивает купание, и пока сын вытирается, сразу же вызывает скорую помощь. Добралась до их дома скорая довольно быстро. Осматривать сына зашел совсем юный врач. Начал он с того, что взял деньги, а лишь потом придвинулся к мальчику. Молодой врач взял пинцет, потыкал им в волдырь и говорит: «Это явно не укус, но вздутие очень странное. Не могу вам сказать, что это, так что обращайтесь в поликлинику. Затягивать с этим не советую». Вечером домой пришел глава семейства, но он сразу же ушел записывать маму с сыном на ближайший прием к педиатру. В больнице ему дали номерок на следующую неделю. А ждать-то никак нельзя. Нужно скорее узнать, что с сыном. Вот отцу и пришлось платить за ближайший прием. Придя на обследование, мама с сыном увидели женщину. Она тоже сначала взяла деньги, потом лениво начала осматривать мальчишку, окинула брезгливым взглядом спинной нарост и сказала: «Это не ко мне. Скорее всего, это онкология, а запустили то как. Нельзя так, мамаша. Все, что я могу сделать, выписать направление в онкологическое отделение. Маму с такими событиями придется класть в кардиологию, потому что сердце у нее уже прихватывало. Отец только бегал за спиртным и пытался держаться. Ближайшая запись в онкологическом отделении через месяц, а нужно как можно быстрее. Снова пришлось выкладывать деньги за то, чтобы быстро приняли и чтобы быстро сделали анализы». Онколог показался опытным мужчиной. Серьезный взгляд, умный вид и очень плохие слова. «Оперировать нельзя, опухоль образовалась близко к сердцу. Я ничем не смогу помочь. Но есть один профессор, который берется даже за самые отчаянные случаи, сходите в его академию». Мама чуть было от его слов в обморок не упала. Надежда умирает последней. Пришли в академию, очередной раз заплатили деньги за быстрый прием и еще одни анализы в его лаборатории. Сделали, значит, все. Уже стоят перед профессором, и тут он выдает: анализы прекрасные. В чем проблема-то? Мама показывает на спину сына. Профессор осмотрел этот нарост, поковырял палочкой. А в это время мама уже почти без чувств. Потом просто взял рукой и отодрал эту опухоль от спины. Мама в шоке падает в обморок, сын бегает по кабинету и кричит от боли. Тем временем чудо. Врач привел мать в чувство и говорит ей: «Не стоит переживать. Это просто жвачка к спине прилипла и давно, потому что грязью уже вся покрылась. Не приводите больше сына с такими проблемами ко мне». Далее профессор вернул деньги и отправил счастливую семью домой.